Здравствуйте, друзья-инвесторы! Меня зовут Оксана. Сегодня у нас подробная инструкция, подробное поэтапное планирование начала инвестиций. Видео будет очень полезно для тех, кто начинает инвестировать, и также будет важно для тех, кто инвестирует уже давно, и они посмотрят, проработали ли они при начале инвестирования все вот эти шаги. Давайте мы перейдем в вордовский файл и посмотрим, с чего же нужно начинать. Конечно же, с цели. Нужно спросить себя, зачем я инвестирую, и ответить на этот вопрос. Но цели нужно ставить конкретные. Такие цели, как «я хочу стать богатым», «я хочу стать независимым» или «сейчас все инвестируют и я хочу», не подойдут. Какие цели лучше ставить? Например, «я хочу купить себе квартиру» или «я хочу выйти на пассивный доход, мне нужна такая-то сумма». То есть вы должны ставить максимально конкретную, достаточно узкую цель, то есть и уже рассчитанную на определенный капитал. Вы должны понять, много это для вас сколько вам нужно денег и для чего. Дальше вы должны посмотреть вообще и понять, есть ли у вас сейчас деньги. Если денег нет, то вы хотя бы должны для себя подумать, сколько вы можете откладывать, сколько вы можете инвестировать. Если у вас есть хотя бы 4-5 тысяч, то вы уже можете инвестировать. Если вы вообще не можете откладывать, то о каких инвестициях идет речь. Если вдруг денег нет или есть там 3-5 тысяч, то это вам нужно инвестировать в фонды или в ETF. Если у вас деньги есть, вы должны перейти к следующему вопросу, а сколько у вас денег? Если у вас 50-100 тысяч, то можно заходить на российский рынок акций, ETF или облигаций. Хотя для облигаций, в принципе, это очень мало денег. Здесь все-таки нужно уже приближаться к акциям. Если у вас денег 200 тысяч рублей более, ну там пускай 150-170 тысяч рублей минимум, то вам уже можно инвестировать в американский рынок. Можно сразу начинать инвестировать с американских акций, не обязательно сначала инвестировать в Россию, а потом инвестировать в США, как делают многие. С какой стороны хотите, с такой и начинайте. Если у вас вдруг денег уже где-то миллионы больше, можно спокойно составлять полноценный портфель не только из акций, но и из облигаций, допустим. Если у вас денег много, имею в виду, что вы уже можете жить на пассивный доход, то, в принципе, вы можете просто инвестировать и уже получать дивиденды. То есть это будет абсолютно другая стратегия. Также важнейший вопрос, какой срок инвестиций. Срок инвестиций 3 месяца, полгода, год – это не инвестиции, это скорее будут спекуляции. Никто не может знать, как поведет себя рынок на дистанции в полгода или год. Может начаться грандиозный обвал на 50%, а может рынок вырасти на 70 или на 80%. Все что угодно может быть. Или вообще может рынок быть просто в боковике и практически не измениться за весь год. То есть вы ничего не заработаете, вы ничего и не потеряете. Поэтому инвестировать на срок строго 3 года. И нужно всегда иметь в виду, если вдруг начинается кризис, то мы должны этот срок инвестиций продлевать до того момента, как кризис закончится, ну и рынок неплохо отрастет. Поэтому 3 года это минимум. 5 лет это тоже минимум. Лучше инвестировать на срок 7, 8, 10 лет. То есть чем дольше, тем лучше. Чем больше срок инвестиций, тем сильнее раскрывается сложный процент, тем больше вы получите выхлоп от этих инвестиций. Когда вы уже определились со сроком, с суммой и с целью, вы должны выбирать рынок. Какой-то рынок может быть российский, американский, Австралия, Япония, Европа и так далее. Я считаю, что нужно начинать либо с российского, либо сразу американского рынка. Конечно же, рынок России всем знаком, с ним проще, но если вы сразу хотите начинать с акций США, то почему бы и нет? Заходить в рынок Китая, Австралии или каких-то европейских государств я не советую, потому что там гораздо тяжелее зарабатывать. Возможно, в европейском рынке нужны не доллары, а в евро акции у нас очень мало, и доступ к ним не всегда есть. Поэтому определяйтесь с рынком, то есть Россия или США. Тут же встает следующий вопрос, какая стратегия нам нужна. Опять же, здесь мы отталкиваемся от капитала, и этот вопрос, наверное, один из самых важных после цели инвестирования. Потому что если вы ошибетесь на стадии стратегии, все дальнейшие действия могут у вас полететь в тартарары.
Очень важно проработать стратегию, смешивать много стратегий, покупать акции все подряд, покупать на разные суммы. Куплю акцию Лукойл на 100 тысяч рублей, а акцию Газпром на 500 000. Это все неправильно. То есть нужен вам портфель. Составляйте с максимальной диверсификацией, то есть 6-7 отраслей в портфеле должно быть минимум. Где-то, допустим, 10-12 акций, если у вас стратегия роста. Если у вас высокодивидендная компания, то здесь можно покупать и до 20, и до 25 компаний, но стандартно это 15-20 компаний. Высокодивидендную стратегию покупать, если у вас большой капитал. Если у вас 200 тысяч рублей, то зачем она вам нужна, высокодивидендная стратегия? Там этих дивидендов будет одни слезы, а не дивиденды, поэтому лучше рассчитывать на рост. Если вы хотите максимально, чтобы ваш капитал увеличился, но нужно понимать, во-первых, как вы относитесь к риску. Если вы сможете спокойно относиться к риску и захотите чего-то более рискованнее, то можно выбирать недооцененку, покупать дешевые проблемные компании. Но всегда нужно понимать, что сразу начинать с недооцененки тяжеловато. Лучше покупать либо дивидендных аристократов, либо мощные растущие компании с известным брендом. Когда вы определились со стратегией, пускай еще не до конца, но уже хотя бы понимаете, какие стратегии есть и какая вам ближе, вы должны определиться именно с выбором брокера. Также очень важный пункт, потому что вроде бы людям легче всего начинать инвестировать, например, с брокера Сбербанка, потому что они хранят, допустим, деньги в банке. Им, в принципе, не нужно заморачиваться. Но с другой стороны, вот я уже инвестирую более чем 1,5 года и понимаю, что первый брокер, он фактически может остаться и единственным. Поэтому тщательно его выбирайте. Конечно, легче всего открыть счет у Тинькова, Сбербанка или ВТБ. Тиньков сейчас отменил комиссию в 99 рублей на тарифе инвестор, поэтому я считаю, что самый простой брокер, самый достаточно удобный для новичков, особенно если это какое-то старшее поколение, 50-60+, то вам Тиньков подойдет, в принципе, идеально. Сбербанк, конечно, подойдет тоже, но там удобство будет хромать. ВТБ, в принципе, комиссии также небольшие, но тоже с удобством не все хорошо. У меня есть 2 отдельные ролика, где я разбирала полностью 10 брокеров. То есть вы можете посмотреть просто эти 2 ролика и понять, какой брокер вам подойдет. Я оставлю ссылочки в описании как раз, чтобы вы изучили, если еще их не видели. Когда вы определитесь с брокером, то вы должны понимать, что если вы у нас в России оставляете акции, неважно, российские, американские, ETF, на срок 3 года и более, то вы потом через 3 года не будете платить налог. Поэтому, если вы у одного брокера побудете 2 года, продадите акции, переведете их к другому брокеру, это будет не очень выгодно. То есть сразу тщательно выбираем брокера и понимаем, что мы будем у него хранить деньги 3, 5 или 7 лет. Только потом, возможно, к какому-то иностранному брокеру мы уйдем. И тут же возникает еще один вопрос. Что открыть, ИИС или брокерский счет? У меня открыт и ИИС, и брокерский счет, но все деньги я храню на брокерском счету. Как же определиться? Нужно понять, являетесь ли вы плательщиком НДФЛ. Если являетесь, то открывайте счет ИИС. Если вы не платите НДФЛ, то вам подойдет брокерский счет. Можно открыть, так как я и ИИС, и брокерский счет. То есть, если вдруг у меня будет много НДФЛ, я спокойно положу деньги на ИИС и получу вычет до 52 тысяч в год. Возможно, когда-то такое и будет. Но все основные деньги я держу на брокерском счету, но ИИС мне не помешает, он может быть открыт хоть 10, хоть 20 лет, пока он существует. Поэтому, если у вас нет НДФЛ, просто открывайте и тот, и другой счет, но храните деньги на брокерском счету. Платите вы НДФЛ, работаете ли вы официально по найму, у вас достаточно большая зарплата официальная, более 30 тысяч рублей в месяц, то открывайте ИИС. Можете также открыть сразу и брокерский счет на всякий случай. За него деньги не берут, если вы не совершаете никаких сделок. Дальше. Как платить налоги? Важный вопрос, очень многих этот вопрос волнует. Декларацию я буду скоро подавать, когда мне придет справка от Тинькова, и запишу вам видео, как платить налоги. Это на самом деле несложно. Если вы покупаете акции России, то за вас фактически отчитывается брокер.
именно с прибыли, то есть когда акция выросла, и вот эта вот часть ростовая компании, акции, за которую вы получите прибыль, вы должны с нее заплатить 13% налога, точнее брокер за вас заплатит. И то же самое с дивидендов, 13%. Вам придут уже дивиденды за вычетом налога. Если это американские компании, то здесь также за рост самой акции отчитывается брокер, а с налогов существуют две формы налоговые. То есть, во-первых, если вы не подписываете форму В8БН, то вы фактически ничего не должны подавать, никакой декларации. Брокер с дивидендов удержит 30% налог. Если вы подписали эту форму, то 10% удержит в Америке брокер фактически, и 3% вы подадите в декларации. Это несложно, сниму видео и покажу. Там, в принципе, максимум час-два на это можно потратить. Определились с налогами и переходим мы к самому портфелю. То есть сразу встает вопрос, как составить портфель. Во-первых, 6-7 отраслей. Во-вторых, мы должны разделить всю сумму денег примерно поровну на эти, допустим, 10-12 акций. Если у вас стратегия роста, то 10-12 акций будет достаточно, потому что наша цель выбрать максимально стабильные растущие компании и стараться опередить индекс S&P 500. Поэтому здесь не нужна большая диверсификация в 30 и в 50 акций. Она фактически убивает, разрушает вашу ростовую часть в портфеле. Большая диверсификация для маленького капитала, соответственно, не нужна. Я иногда видела, что бывают портфели, когда у человека 100 тысяч рублей, и у него в портфеле 40 акций. Я не представляю, какие у человека цели, какая у него стратегия, потому что еще и акции абсолютно из разных стратегий, и недооцененка, и высокодивидендные. То есть здесь у нас проблема встает опять же на очень важном пункте, на стратегии, поэтому прорабатывайте ее тщательно. То есть, когда мы составляем портфель, прикидываем хотя бы его план на бумаге, мы должны уже подумать конкретно, какие акции отбирать, какие акции должны быть и как их отбирать. А для этого мы должны изучить информацию по фундаменталу компании. Здесь также встает вопрос, какую информацию изучить. Что тут важно? Во-первых, я считаю, что теория без практики – это ничто, это просто теория. Вы должны одновременно заниматься и теорией, и практикой. То есть вы изучаете, какие есть показатели. Эта вся информация, в принципе, есть в интернете. Прибыль, доход, показатели недооцененности, рентабельность, ликвидность. Какие у компании есть конкуренты, какие рынки она осваивает, как она инвестирует и так далее. Вы это все изучаете, но на изучение этого материала можно потратить полгода, можно потратить год, и фактически вы потеряете практику, если не начнете инвестировать. Поэтому я сделала так, я купила одну ETF, один фонд, и просто следила, как он на практике изменяет свои значения, растет он, падает, и как я на это реагирую. То есть у вас теория будет подтверждаться с практикой, и вы будете уже смотреть, какие акции, как себя ведут, и привыкать к фондовому рынку. То есть вы не потеряете время отдельно на теорию. Поэтому я не думаю, что нужно очень много изучать теории, и ждать. Сразу начинайте инвестировать, купите, допустим, одну какую-то акцию, пускай даже это будет один фонд, выделите вы 5-10 тысяч рублей и просто смотрите. Но вдруг компанию выберете плохую, вдруг она обвалится, ничего страшного, в убыток продавать не нужно. То есть здесь вы много не потеряете, зато получите практику, вот этот драгоценный опыт, который будет подтвержден также теорией. То есть фундаментал очень важен, мы его изучаем, но изучить его за 1-2 дня или за месяц нельзя, поэтому действуем постепенно. Чем больше мы будем изучать фондовый рынок, тем, соответственно, больше мы денег будем добавлять в фондовый рынок и уже формировать спокойно наш портфель. Если у вас капитала нет, либо он очень маленький, то просто покупайте ETF и следите. Если у вас капитал больше, то постепенно можно формировать портфель. То есть купили сейчас самые просевшие акции, которые вы выбрали из портфеля, и потом докупаете акции, которые просядут немножко позже, через месяц. То есть можно потихоньку ждать. Не нужно сразу всей суммы, если у вас есть 1 000 000 рублей, сразу брать и заходить на фондовый рынок. Тем более, если у вас еще знаний мало. Чем больше знаний, тем больше вы денег запускаете на фондовый рынок.
После этого всего вы должны проверить, почитали вы много книжек, изучили вы весь фундаментал, начали ли вы инвестировать вообще, потому что есть те, которые смотрят видео блогеров, читают книги и 3 года так и не начнут инвестировать. Практика гораздо важнее теории, я считаю. Когда вы идете в практику, вас кидает в самое пекло, вы быстро учитесь, в теории вы учитесь медленнее. Поэтому изучать книжки и не начинать инвестировать – это абсолютно неправильно. Тогда зачем вам эти знания, тогда зачем вам эти книжки, если вы не инвестируете? Если вы начали инвестировать, здесь вы должны проанализировать теперь себя. Как я реагирую на волатильность фондового рынка, что я чувствую, когда акции падают. Если я устойчив, если я вот тверд, как бетон, то все нормально. То я правильно проработал все этапы в начале инвестирования, и у меня все будет замечательно. Если я выбрал хорошие акции, если я эмоционально не хочу продавать акции, когда они падают, если у меня есть подушка безопасности, если я готов в кризис ее использовать, не продавать акции в кризис, а покупать акции, наоборот, подешевевшие, и я практически никак не реагирую, или, возможно, я немножко реагирую эмоционально, но себя сдерживаю и ни в коем случае не допущу убытков именно при продаже акций, то, конечно же, все нормально, вы можете дальше инвестировать. И вот один еще вопрос, опять же, связанный со стратегией. Когда люди начинают инвестировать, уже вроде бы стабильно научились, инвестируют полгода или год, у многих появляются сомнения, а правильно я выбрал акции или нет, а правильно я выбрал стратегию или нет. Люди постоянно сомневаются. С одной стороны, сомнение – это хорошо, потому что сомнение, оно несет за собой знания. Когда человек сомневается, он начинает подробнее дальше все инвестировать. А правильно ли я выбрал? А может как-то по-другому? Это, конечно же, большой стимул к развитию. Но постоянно быть неуверенным в своих акциях, постоянно пытаться переделывать свою стратегию, покупать одни акции, потом их продавать, заменять на другие – это неправильно. Конечно, нужно анализировать акции. Какая-то, возможно, одна акция, вдруг у нее изменился фундаментал, вдруг она стала непривлекательной, конечно, тогда можно ее выбросить из портфеля и заменить другой. Но пересматривать именно стратегию не нужно. Если у вас маленький капитал, покупайте компанию роста. Не нужно вдруг изменять стратегию на высокодивидендную. Это неправильно. Стратегия выбирается один раз и на долгие годы, пока у вас не выполнится эта цель. Когда цель выполнится, допустим, вот я купила акции сейчас по стратегии роста, я хочу жить на пассивный доход, мне нужно для этого 10 миллионов рублей. Когда я достигну цели 10 миллионов рублей, я могу спокойно изменить стратегию роста на высокодивидендную. До этой отметки я стратегию менять не собираюсь масштабно. Возможно, какие-то изменения локальные, но масштабные такие изменения я, соответственно, не планирую и вам не советую. Ну и, соответственно, когда вы уже придете к какому-то результату, когда цель выполнится, не написала я здесь 16 пункт, вы должны сравнить, а соответствует ли ваш результат цели. Если вы опередили вашу цель, если вы ее выполнили, то все прекрасно, то вам будет счастье, у вас будет хороший финансовый пассивный доход, ну и вы будете спокойно дальше продолжать инвестировать. Если же вы цель не выполнили, то вы должны проанализировать, а какие ошибки были допущены, почему я не пришел к этой цели и их проработать. Напишите мне, пожалуйста, в комментарии, хорошо ли вы все эти пункты проработали, достаточно ли у всех знаний, чтобы спокойно инвестировать и эмоционально не реагировать на вот эту волатильность. Но есть люди, конечно, которые, вот, наверное, с рождения эмоциональны, и им тяжело привыкать к волатильности фондового рынка. Здесь сложно что-то посоветовать, либо вообще не инвестировать, либо только пытаться себя сдерживать. Давайте мы на этом закончим. Спасибо вам за внимание, хороших вам инвестиций, до свидания.